хочется это кушать. Что делаешь? Что? Я покушать взять. Так, стойте. Вот там что-то пришло. Это почта. О, нам что-то здесь пришло. О, ребят. Я почитаю, подождите. Да. Так, давайте почитаем. Так. Вы выиграли. Вы выиграли, и вы поедете в отпуск. Ваш самолет 23 в 23:00. Дай мне посмотреть. Вот. Иди пока ПВП буди. Сейчас, погоди. Просыпайся. Все, так. Ой. Ну, понял? Собаку собираемся, я билет возьму. Так, что к себе берем? Я билет. А кто взял свой билет? Я взял. Так, что берите? А где мое? Это мое. Кажется, Так. тут мое. Ну все. Еду на всякий пожарный. Ну все. Да, я оденусь. Давайте одевайтесь. Холодно. Я оделся. Так. Почти. Физа. Так. Стой, не иди никуда, стой, иди сюда. Так. Все готовы? Нет, почти. Где? Ты зачем снимаешь? Надо. Одевай уже. Все. Так, что? Так, ну мы прилетели. Так, о, как здесь красиво-то, да? Интересно, почему здесь никого нету? Так, давайте, так, стойте. Давайте поищем, вот здесь что, кто-то есть. Давай. Или спит. Так. Здесь никого нету. Стой, стой, ПВП, стой. Не заходи туда. Может там водитель есть. Здесь никого нету. Что? Мы падаем. Кто умеет управлять? Никто? Я не умею. Нет, я не могу. Я управляю. Мы падаем. Здесь бензина нету. Мы падаем, что делать? Надо вызвать помощь. Так, не надо. Так. Это самолет 23. Мы падаем. Здесь мы только втроем. Спасите. Мы падаем. Нас не хочу, что Wi-Fi нету. Да блин, что нам делать? Падаем. Ой, как больно-то. Блин, спасите. Не могу выбраться. Ой, спасите. Ой, спасите. Ой, как больно-то. А где ПВП? Вот. Блин, куда мы упали? На какой рост? Блин. Вот здесь сундук, ребята. О, здесь доски есть. Не знаю, как они здесь оказались, но это очень... Надо сохранить. Блин. А ПВП вообще там дурачится. Если мы попали, это, надо здесь как-то выбирать, надо одну ночь лежать и уезжать на кораблике. Блин, так ты пока вот это дерево добывай. Так, потом посадишь, что будет. Ну, вот эти-то. Блин, это необитаемый остров. Как мы вообще упали? Ну, мы ехали просто на обычном номере 23 в 20:00. Стой! Я зачитал то, что 23 число это очень невезучее. Даже смертельное число. Блин. Да. Вот там получается это. Когда мы летели, там это никого не было. И водитель, когда он взлетел, наверное, с парашюта выпрыгнул. Да. Давай, короче, вот эти саженцы добывай и сади их. Да. Яблочко. Да. А у тебя же мясо есть. Нет, Так. Что так надо сделать? Мы пока будем вот здесь в половине жить. Если это...
надо здесь все обустроить пока. Ребята, Да, так, все, ну, короче, мы здесь пока прозимем. Ой, так, это сделал верстак. да, вот он. Пока здесь, Я просто сделаю. пока здесь будем жить. О, блин, да зачем мы вообще поехали? Вот именно. Лучше бы дома остались бы. Теперь будем тут. Все, пока здесь надо будет пожить. Хотя бы это подписали. Иди туалет лучше делай. А что это? Ладно. Это в другом месте делаю. Я тогда еще раз не Я пока пол сделаю, чтобы было тепло, а не по пешку ходить. Ну, все, пока здесь будем жить, втроем. А где мы? Все, вот. Так. Я пошел делать. Когда ты туалет полицейский. Так. Все, у нас сундук есть, нам печь надо. Я ж пойду за камнем скажу. Ты пока что иди. Я тут сортир сделал. Все так надо. Сейчас нажимаю плиту еще как бы сделать. Я туда головой не Все, помню, как сделать. да. Вот, я не помню, где мы жили. Я тоже. Блин. Вот. О, вспомнил, как делать. Ох, все хорошо. Все так. Я пока пойду в пещерку. Ты пока иди. Так. Вот здесь камни надо добыть. Я уже добыл. Надо... ПВП, ты добыл камни? Камня нет, ничего нет. Так. Сколько на печку надо? Как холодно здесь. 8. Так. Надо еще угля добыть. То это совсем. Уже перебор, мы упали. Ну, вот все, наконец. Мы жили в обычном небогатый домик у нас был. Ну, вот именно. И теперь я не знаю, где мы находимся. Да. Все, я сейчас приду. Ой, как больно. Ой, блин, мне больно. Перевяжите ногу, пожалуйста. Ой. Мне тоже надо перебежать. Мне надо мазь сделать. Будь здоров. Ой, спасибо. Я нам мазь сделаю. Я знаю, как ее делать. Ну, домик такой нормальненький. Ну, лучше был наш старый. Да. Так. Сделаем печь. Все, вот этого пока хватит на некоторое время. Так, хорошо, что я мясо с собой взял. Я сейчас нам мазь сделаю. Ой. Блин, ой. Если тарелочку сделаю нам. Ой, здесь теплее стало. Да. Ого. То совсем холодно было. Я сейчас нам мазь сделаю. О, хорошо. Ты прогрейся на печке. Она очень горячая. Ай, ноги. Ой, ноги. Иди. Ох. Надо поскорее бы домой вернуться. Да. Я не хочу здесь всю свою оставшую жизнь побыть. Ну, надо как-то выживать. Я это... Я читал, как тут надо выживать. У тебя осталась книжка записала. Да, осталось. Дай мне. Вот. Стой. Надо вот это стереть. То, что там стирает, там я да. Так. Все, на. Пиши это. Вот, на. Я пошел. Иди пока пиши. Все, пиши, как мы там упали, там это, ну, это, как дневник пиши. Да. Я пойду. Я пока машину сделал. Так где надо водичку и напить ее погреть. И тогда будет мазь. Так. Так. Все, мазь скоро будет готова. Надо здесь камень положить. Все, уже греется пока.
Скоро будет матч готов, и можем мы намазать. Так, ну все готово. Так, все, так иди сюда. Да, профессионал. Ну как там ты пишешь? Мы застряли в тубрике. ПВП, открой дверь. Пожалуйста. Я все открыл. Ты написал? Нет, я еще пошел. Так. Так, вы сами собираете. Мы здесь, так надо здесь одну ночь пережить, уже скоро вечер. Я пока нам это сделаю кораблик. Так. Так, как там корабль-то делать надо? Как корабль-то делать? Корабль готов. Нам 2 надо. Так, Профессионал, ты со мной едешь, а ПВП 1. я просто сломаю свою пешку оставлю. Все. Надо. Вот сейчас ночь переживем, и надо уезжать. Так. Ух. А, тебя нога-то болит? На, короче, мазь. Ты что делаешь? Мне надо кое-что. А, ты, если... Ну все. Так. Все, на мазь. Полечи себе ногу. Взял? Нет. На. Намажь. Я тоже намажу. Все, я намажу. О, какой... Все облегчение. Да. Все, тебе не так сильно болит. Бин уже подо мной, пойдемте домой. Сейчас, погоди. Кто где же будет спать? Я на печи. Я... Ты на сундуке спишь, а ПВП на полу. Ну все, иди, ну все. Ну все. О, блин, сколько время-то? ПВП. Ты где? А, вот. Короче, на лодку. Ты, наверное, голос потерял, когда упал. На лодку. Все, поплыли. Нет, не туда идем, а вон туда. Я это знаю, что это, по-моему, там. Все, иди сюда. Так. О, надо же все взять. Короче, это берем то, что дома осталось. Сундук там. Ну, что такое. Дверь возьми еще. Так. Нет, сундук возьми еще. Ты лучше ты возьми, без меня уже нет сил. Да. Ой, я так и не знаю. Так. Ну все, поплыли. ПВП. Овечку не надо убивать, пусть они здесь это живут, размножаются. Всё, пойдем в лодку. Давай, я управляю. Это профессионал. ПВП 1 плывет. Так, за мной все. Давай садись. А я не могу все. А, нет, все могу. Все, поплыли. За мной. Так. Так, так. Я посмотрю на океан. Какой красивый. Плывем. О, как тяжело-то плыть, а. Как уже тяжело плыть. Ой. Я еле-еле гребу. ПВП, ты там не отстаешь? Посмотри, он не отстает. Нет. Это вон он плывет. Так, ну Вот поплыли. какой красавчик. Бородатый. Он не бородатый. Ну все это.